Вы слышали, что мозг со временем все обесценивает? Например, вам подарили бриллиантовое колье. Вы открываете подарок, и он вам нравится. Сначала вы счастливы, на следующий день тоже, но чуточку меньше. А через год вы смотрите на него и говорите: подумаешь, старье. А вы знаете, почему мозг так поступает? Ради выживания. Нужно быть готовым к новым впечатлениям, чтобы не пропустить сигнал об опасности. Правда, было бы здорово это отменить? Ведь саблезубый тигр уже точно на вас не выпрыгнет. По-моему, это конструктивный дефект, если в мозгу по умолчанию установлены выживание и опасность, а не радость и благодарность.